Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Водолей. Таро прогноз на декаду на 10 дней с 10 по 20 ноября. Давайте узнаем, что ждет с 10 по 20, а я бы еще добавила, что неожиданно появится. Или кто, с чем или с кем будут как раз и связаны эти неожиданности. Могут быть как таковые, потому что ваша планета-управитель Уран вернулась в знак зодиака Телец. И где она находилась предыдущие 7 лет, это все те вопросы, которые касались нашего благополучия в целом. Телец ознаменует территории и место нашего конкретно проживания, пребывания или то, что куда мы собираемся, да, отправиться, где-то наши планы тоже. Ну и, конечно, финансовую составляющую, потому что, ну, деньги– один из способов взаимодействия с миром. И здесь вот могут из прошлого, поскольку на полгода Уран возвращается в Телец для того, чтобы навести порядок. И именно в сферах нашей жизни, которые касаются благополучных моментов, какой-то стабилизации. И пусть вы не принадлежите к знаку зодиака стихии Земли, как Телец, но, может быть, в вашем окружении есть таковые люди, а именно больше этот планетарный транзит оказывает влияние на знаки стихии Земли и воды, ну или где-то через асцендент, опять же, может проигрываться. И в жизни людей тоже происходят какие-то изменения, и, значит, через людей эти неожиданности могут касаться и вас. И это открываются какие-то обстоятельства дела, или неожиданно что-то проясняется, и в зависимости от того, что вы услышите, увидите, с чем вы столкнетесь, придется корректировать и свои собственные планы. Давайте с вами узнаем. Достанем 3 карты, 3 знака судьбы. У нас сегодня колода 78 дверей, открыты двери или закрыты. И каковы ключи? Потоковая информация. Мы не задаем вопрос просто как знак судьбы. Либо состояние, либо что происходит, либо сфера жизни, в которой доведется принимать важные решения. С чем это может быть связано? Ну или что случится, да? С чем будут связаны события? И если мы уже говорим неожиданности, что такое неожиданности для вас? Что появится неожиданно или что прояснится неожиданно? С кем или с чем будут связаны эти неожиданности? Следующая карта, к чему это все идет, как это будет продолжаться, да? Или события, которые продолжат свое развитие. Но если это идет, какой-то процесс, то к чему, чего ждать и к чему это придет? Что будет меняться? Для чего все это было нужно? Вся наша жизнь, причины и следствия, как повлияет это на вас? И по основным сферам жизни. Что ждет в сфере любви, взаимоотношений, личной жизни? Что ждет в сфере финансов? И что ждет или чего ждать в сфере ваших достижений? Имеется в виду у кого-то документы, согласования, важные разговоры, важные встречи. Ну, у кого-то может быть и бизнес, поэтому перекладывайте на себя. Итак, первый знак судьбы. Ну, как будто нам говорят, ты не застрянь, водолей, в какой-то прокрастинации. И, видимо, основа основ всего того, что произойдет в эти 10 дней, не быть уверенным где-то в собственной правде, в собственной правоте, потому что от этого мы тоже можем застрять. Мы попросту не увидим деталей дела или вопроса, все то, что я говорила, потому что по этой карте мы можем быть, знаете как, уверены в том, что именно вот таким образом будут развиваться события, а вот так не будет. Тут есть какие-то нюансы. Эта карта может также говорить, что у вас сейчас как раз тот период, когда открываются возможности. Табу жестких не надо ставить, но и действовать, может быть, придется. Здесь не замечтаться, все же карта иллюзорного успеха, поэтому вот такой знак судьбы. Хватит ждать? Ну да. Еще, как в дополнение, обратите внимание, может быть, это по части личной жизни, касается истории. У кого-то это связано с родственниками, иногда так. Но все же кубки– это именно что-то личное, что-то вам хорошо знакомое. И тоже вот могучий русал сидит и ждет русалочку, наверное, когда же вот она придет. Ну, как-то так темновато, хотя двери открыты, закрытых дверей нет. По первой карте тоже закрытых дверей нет, но это мы во власти вот этих мыслей. И здесь как будто хватит ждать, потому что единственное теплое
предмет на карте – это у нас кубок. Вот нужно переходить к действию, мои дорогие. Причем действия рациональные. Нам придется переключаться вам, мои дорогие водолеи, между сферой чувств и рациональным расчетом. Или холодной головой. Может быть, вы что-то хотите осуществить. Ну, разбейте на мелкие планы. Но как будто движение должно начаться. Да точно. У вас, посмотрите, какой ресурсный период. Единственное, что нам может помешать, мы часто говорим по аркану император, двери открыты. Вот посмотрите, нет преград. Мы сами как будто, ну, или бездействуем, или пребываем в наших мыслях. Понимаете, мысли у каждого тут свои. А аркан император нам говорит, будь мудрым императором, используй вот этот очень такой плодотворный момент для того, чтобы как, ну, переломить какую-то ситуацию, я бы сказала так. И этот перелом, он будет зависеть именно от вашего решения. Мудрые решения, конечно, подразумеваются, как я сказала, но, может быть, кому-то из вас конкретно придется согласовывать документы, отправляться в разного рода инстанции, совершить важные разговоры с официальными лицами. Всегда структура, власть, порядок проходит по этой карте. И, видимо, вам, как и решиться на что-то нужно, да? Ну и решить. Есть возможность вопрос, который кардинально меняет, может быть, ваш статус. У кого-то это через личную жизнь, а у кого-то через сферы достижений. Мне очень интересно, с чем это связано. У кого-то это может быть как дома император, конечно, но тем не менее, с чем вот этот триплет связан? Но опять же нам про ожидания. Вот есть взаимодействие, понимаете, от того, как вы договоритесь, с одной стороны, такой будет и эквивалент по финансам. Вот есть такая тема. И вроде как ожидание, оно должно быть завершено. Да, вот эта закрытая дверь, которой мы сидим и ждем, вот она завтра откроется. Мы по какой-то причине пребываем в уверенности, что вот у нас только есть такой вариант, у нас есть только такой выход. Вот только в эту дверь мы можем войти. На самом деле это не так. Стоит только делать или начать искать какие-то альтернативные варианты, и пустое ожидание заканчивается. Но договариваться придется. Ну вот, наверное, карта силы. Вы знаете, у кого-то личная жизнь, а у кого-то все-таки сфера достижений. В целом ознаменует эта карта критическое мышление. Когда чего-то не упустить нужно. Или, знаете, как не поступать, как прежде, на автоматизме. Здесь явно не помогут вам какие-то прежние методы, мои дорогие водолеи. Тут придется действовать, правда, альтернативно. Вот эта дверь закрыта, но она откроется, когда девушка договорится со львом. А лев – прообраз нашего эго. Это все то, что я говорила. Тут именно договариваться придется. И ведь у нас по пятерке Пентакли – отсутствие взаимопонимания, которое влечет отсутствие денег. Вот есть взаимосвязь с людьми. Может быть, это у кого-то касается работы. Иногда это и личной жизни, когда нам нужно вроде бы как действовать, а мы сидим и ждем. Может быть, сидим и ждем, как проявит себя какой-то другой человек. Или пусть это финансовая история по работе. Мы тоже ждем, когда там нас заметят. Или когда нас как будто пригласят. Да про нас тут никто и не думает по этой карте. Нам нужно самим как-то активизировать этот процесс. И карта еще раз говорит о том, что у вас сильная позиция. Но может все, знаете, как раствориться в дым. Потому что мы ничего не предпринимаем. Сидим и ждем. Вот все три карты про ожидание. А вместе с тем вот такие возможности. Может быть, совершить какой-то дипломатичный ход вам придется, мои дорогие водолеи. Это усилит многократно ваши позиции, даст вам определенные ресурсы, поможет договориться со сложными людьми, или, вот как с непримиримыми такими императорами, или для вас самих, как статус ваш повысит тоже. Но это требует дипломатии, это факт, и каких-то новых методов. Ведь мудрый император, он поставил перед собой цель. И он понимает, есть две составляющие. Это люди, и мы никаким образом не влияем на ход их мыслей, на их решения. И второе – это обстоятельства. Мы не можем переломить ни то, ни другое, но меняя отношение к этому
и мудро действуя. Пусть мы не можем быстро как будто преодолеть или взять какую-то высоту, но если мы разобьем наше желание, цель на какие-то более мелкие позиции, пойдем ступенчато, пошагово, мелкими шагами, корректируя наши планы, то ваше желание исполнится. Вот об этом эти две карты. Но себя перестраивать приходится. Неожиданности. Кто-то так ни на что и не решится. И мы словно отдаем на волю случая или как на авось свою судьбу. Все равно что-то будет меняться. Вот об этом говорит карта. Но ты упустить можешь тот момент, когда ты как берешь бразды правления в свои руки, контроль над ситуацией. Когда ты видишь беспристрастно, без эмоций. Эмоций будет много, мои дорогие. Причем по этим картам хорошее настроение. Или когда вот я в себе уверен, тогда аркан император может проиграться, что вот есть во мнение мое и неправильно. И это было бы тоже ошибочно. Потому что нас это как будто замыкает в каком-то одном пространстве или в какой-то одной теме, не давая возможности увидеть эти самые горизонты или расширить эти самые горизонты. Или просто какое-то бездействие. И даже если ты где-то действуешь по накатанной колее, тебе это тоже не поможет. Тут себя нужно несколько перестроить. Ну, все карты об этом, мои дорогие водолеи. Иначе перемены ты не отменишь. Оно будет меняться. Но тогда учти, что это будет по воле случая. К чему все идет? Два аркана силы. Вы посмотрите. Такое очень редко бывает с арканом императора. В ваших силах сейчас, знаете, как совершить что-то невозможное. И это невозможное, оно начинается в глубине вашей души. Вам нужно принимать какое-то важное решение. Я больше вижу так. И это сделать не так просто. Какая-то путаница, ведь путаница, по сути дела, она должна быть завершена. И все то, что я сказала по аркану сила, к чему все идет, это как усиливает, удваивает значение всего мною сказанного с 10 по 20. Не упустить время, мои дорогие. У вас есть сейчас действительно ресурсы. Может быть, вы будете сталкиваться с такими людьми, которых или вы видеть не хотите, или говорить с ними сложно. Но, тем не менее, видимо, время пришло. Вы не можете что-то оставить на потом, иначе опять же отдаете судьбу на волю случая. Для вас, мои дорогие девочки, эта карта будет говорить, что у вас дважды сильная позиция, если не трижды. И это может быть какая-то история, когда вы, словно магнит, притягиваете внимание противоположного пола. И важные решения вам предстоят в личной жизни. Мои дорогие мужчины, есть какая-то важная женщина, может быть, в вашей жизни, с которой вам тоже нужно либо договориться, но чаще, когда эта карта выпадает, это мы хотим быть с этой женщиной. Может быть, это ваша любимая, может быть, жена иногда, но это кто угодно, может быть, и руководитель какого-то проекта. И, ну, взаимосвязь есть, контакты есть, и они будут продолжены, по крайней мере, карты говорят, что тебе эти, ну, как взаимосвязи с конкретной персоной или правильно выстроенные отношения с этим человеком будут означать какую-то добрую траекторию в будущем. И что ждет дальше? Ух ты. Мои дорогие девочки, у кого-то, кому соответствует по возрасту и по поставленным целям, я жду ребенка и личная жизнь. И может быть это где-то свидетельство, да, о беременности совсем неожиданно. И важное решение делать, ну, может быть, это вы об этом мечтали, но в другое время. Или представляли, что это, ну, как-то по-другому. А тут это оказывает влияние самое прямое на вашу жизнь. Мои дорогие мужчины, это может быть ваша любимая женщина ждет ребенка. Понятно, что это не для всех. Давайте будем реалистами. Потому что, с одной стороны, карта императрица, она ведь плодовита, да, вот буквально. Но есть еще и плодовитость, как на ваши творческие планы. А среди вас очень много новаторов. Ваши инновационные идеи, мои дорогие водолеи, как ждет человечество. И это плодовитость на что-то совершенно новое. Или как пусть это касается вашей личной жизни, или у кого-то это будет касаться, ну, личная жизнь, я имею в виду ваша личность, ваши личные планы.
что какой проект вы хотели бы продолжать, развивать, в чем вы видите себя именно, то, что вам интересно. И это тоже аркан императрицы, ведь это символ нового «я». Вот тут что ждет или что будет меняться? Меняется статус вас, ваш, мои дорогие водолеи. А еще у нас пара император и императрица. Перемены в личной жизни. Для кого-то и так. Ну и перемены по работе тоже, в зависимости от статуса. А ведь интересно. Смотрите, позиция на любовь и личную жизнь сама по себе страсть. 15-й аркан дьявол. Страстная любовь. И все то, что я говорила, еще раз подтверждает карта. Но знаете как? Нельзя замечтаться. Нельзя оказаться, как знаете, во власти событий, во власти или как будто инструментом стать в какой-то чужой игре. Может быть, мы ведь все разные. Вот вам нужно с позиции холодной головы, здравомыслия решить, может быть, личную проблему и не оказаться как в путанице в замкнутом пространстве, когда это вы во власти каких-то обещаний, предубеждений или прежних каких-то планов, да. Вот тут нужно правильно оценить, насколько эти планы или обещанное гармонично вписываются в вашу жизнь. Я имею в виду других персон, потому что по аркану дьявол – это взаимодействие с конкретными людьми. Может быть, это и ваши предубеждения, мои дорогие, и тогда я уже об этом, обо всем сказала, просто все же по 15-му аркану мы должны выйти из какой-то зависимости. Тут, конечно, могут быть разного рода зависимости. И, может быть, у кого-то, знаете, быть трудоголиком, но тоже не очень полезно. Режим труда и отдыха. Карта дает, кстати, физическую силу вот на этот период. Но есть и не очень полезные привычки, и, может быть, кому-то они мешают. Тогда вы... Но нельзя быть рабом этих привычек, они вносят путаницу в вашу жизнь. Что-то очень важное вы должны для себя лично, мои дорогие водолеи, определить. Сфера финансов. Я должна сказать, что для кого-то из вас, если, к примеру, деньги где-то застряли, загуляли, или вы не могли получить как гонорар, вы их заработали, но не получили. В моих раскладах 15-й аркан как раз вы получаете эту сумму. Может быть, эта сумма вам, все карты тогда будут говорить, она тебе понадобится, водолей. Потому что тройка мечей может быть еще на сферу финансов, когда прежний какой-то минус, который вас, знаете, в какое-то разочарование глубокое вверг. И это может быть как через работу, да, вот то, что я говорила, когда с вами не рассчитались, здесь могут рассчитаться. По этой карте мы уже как будто переболели, а может быть, это какое-то было с вашей стороны ненужное финансовое вложение, или когда вы на что-то согласились и буквально потратили деньги, а потом поняли, что это ошибка. Вот здесь подобную ошибку точно нельзя. Две карты, семерка кубков. Мои дорогие, тут вот какая-то ситуация вам знакомая. И вот эти дежавю в стиле неожиданности. Это, знаете, как жизненный экзамен, который, может быть, придется пройти. Время мудрых решений. Вот я бы сказала так в целом. И мы ведь уже, посмотрите, нас там больше нет в прошлом. И на сегодняшний день вот эта холодная голова или критическое дважды мышление вам помогает правильно оценить обстановку, свои возможности и что-то видоизменить. Нас нет уже в прошлом. Мы поставили 3 жирных как будто точки, да, макет сердца. Но и не должны повторить какой-то минусовый опыт. Хочется, может быть, кому-то верить, доверять. А тут ты проверяй, водолей. Что это такое, с чем это связано? Выбирайте направление, как дистанцию, может быть. Вот карта нам показана буквально. У кого-то вопросы по работе, у кого-то вопросы, связанные с детьми. И начинается с известия, потому что пажи – это вестники. Да, перезагрузка какая-то. Для кого-то из вас необходимо, знаете, как сгладить конфликт, чтобы вам это не мешало зарабатывать деньги. Вот напрямую. Причем у вас есть возможность этот конфликт настолько переиграть, что как разрушить какие-то, ну, неправильное мнение о вас. Но для этого вам потребуется много усилий,
и рутинной работы. Вам нужно вот именно на работу как будто настроиться. Восьмерка Пентаклей – одна из лучших карт в колоде вообще на работу, на деньги. И как будто нам говорят, тогда и деньги есть, и деньги будут, и прогресс какой-то будет. Но сначала решение, решимость и первый шаг, чтобы как минимум выйти из этих разочарований. Я так вижу, у вас, знаете, как какая-то возможность сама либо идет в руки, ну что такое сама идет в руки? Это как, знаете, в пространстве, может быть, это даже по месту вашей работы. Складываются вот так обстоятельства внешние, может быть, это связано с сотрудниками. И именно ваша роль, вашей личности, ваша экспертность в каком-то вопросе, профессионализм будут востребованы. И тогда мы тут не должны где-то удариться в какой-то пафос или настаивать на своем, а воспользоваться этим моментом. Ведь 2 карты дипломатии, они вам не случайно выпали. Договариваться придется. И вот эти 2 льва, если это где-то символ, ну, нашего эго, когда мы можем с чем-то дважды не соглашаться. А тем не менее, какой-то альтернативный вариант нужно находить. И тогда прогресс нам очень хороший на длительный период времени как будто обеспечен. А может быть, у кого-то в семье нужно продумать новую траекторию по финансам, а для кого-то из вас работа на дому и где-то согласование с вашими домочадцами, обустройство этого рабочего места и графика работы. Но здесь именно на деньги и есть перспективы, которые зависят от того, как вы сделаете выбор, на что вы себя сориентируете и сумеете договориться. Не случайно пятерка пентаклей. Это всегда недостаток взаимопонимания и недостаток денег. Я говорила по этой карте. Карта мага. Что будет продолжаться, что ждет, что будет меняться. Магу, он как раз, в принципе, настроен на какие-то добрые перемены, причем в свою сторону. У вас есть возможность, вот словно от этого 15-го аркана, от зависимости избавиться. Какие-то конфигурации вам помогают. Уран вам помогает, мои дорогие. Маг и волшебник – это тот человек, который практик. Это не про страсть. Может быть, это для вас говорят, что да, ты можешь тоже сталкиваться с такими магами, манипуляторами. Но и самому придется быть. Вот у вас здесь карты сила и энергетика, как у мага, у этих 2 карт. У вас как будто удвоенная сила. Я бы сказала, стоит только водолею захотеть, правильно оценить, правильно, что происходит вокруг вас, правильно оценить каждую персону, сгладить острые углы, занять какой-то нейтралитет и как будто выудить, знаете, как экстракт или какую-то эссенцию, кульминацию, как вы можете и из любой ситуации минус перевернуть в плюс. Вот у вас сейчас вам пространство, Вселенная дает такие возможности. Но тут, и знаете, уметь видеть то, что скрыто. Слышать, я говорю, как растет трава, куда дело движется. И, видимо, основная задача, тут, знаете, желание именно либо настоять на своем, ну, или просто ничего не делать. Мы все разные, мои дорогие. У вас как 2 выпадает аркана. 7 кубков, путаница, ожидание, прокрастинация. Так и 2 аркана сила. Да еще и карта мага. Ответственный момент, мои дорогие любимые водолеи. Поэтому время важных решений. Время пришло. Это будет продолжаться точнее. Ну, как минимум до конца ноября, это факт, может быть еще и на более длительный период, потому что много старших арканов, они никогда в короткий период не проигрываются. Значит, причина и следствие присутствуют. Перекладывайте на себя, мои дорогие. А я благодарю за то, что вы смотрите мои видео, за вашу спонсорскую помощь и поддержку моего творчества, моего канала. Оставайтесь со мной. Подписывайтесь на мой канал и будьте счастливы, будьте любимы всегда. Не забывайте, что у вас все-таки пара выпала, и поэтому для тех, кто один или одна, а может быть, хватит этой путаницы, и нужно подумать о жизни в паре.